Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на день, на 26 августа 2020 года. Посмотрим, что нас ждет. Карта дня у нас клевер. Что будет помогать? Книга. Что будет мешать? Сад. А нет, это у нас развилка. Развилка. Так, 3 карты на отношения. 3 карты на работу. 2 карты на финансы. Карта на здоровье. И итог дня. Будем подсказывать на колоде Парижская Сивилла. Итак, у нас выпадает карта клевер. Замечательная карта, которую все любят, которая обещает успех во всем. Вот это, что называется, везет, да? То есть день везения во всем, что для вас важно. Давайте сейчас посмотрим, в чем же будет вести любовь и привязанность карта, да? То есть вести будет именно в чувствах, вести будет в семейных отношениях, вести будет, может быть, даже в любви к себе, да, вот когда мы себе будем очень нравиться. И сегодня, скорее всего, чувства будут взаимные, все нас будут окружать любовью, мы будем тем же им отвечать. И что еще важно по этой карте сказать, здесь появляется надежда на что-то хорошее, появляется новая возможность для улучшения жизни, новые знакомства могут быть, могут денежки приходить как подарки. Может решаться какая-то сложная проблема очень удачно, да, то есть как бы счастливое окончание, может быть, каких-то ситуаций непредвиденных. И кроме того, здесь, если вы заняты были чем-то очень важным для вас, то здесь получаются результаты очень приятные, да, результаты, которых вы ждете. Или, может быть, даже лучше, чем вы ждете. Что будет помогать? Карта книга. Помогать будет информация, любая, которая вам нужна. Вам будет помогать, может быть, новые знакомства, да, когда вы пишете, звоните, когда вы что-то узнаете новое. Эта карта, кстати, очень хорошая для того, чтобы вот в профессии использовать, да, вот если вот эта удача у нас для профессии, то карта книга очень важная, то есть это наш опыт профессиональный, да, который у нас уже есть, наши знания, которые нам дают в эту удачу. Если же мы говорим об отношениях, то тут может быть просто новое знакомство, благодаря тому, что мы общаемся. Может быть, учимся, может быть, просто о чем-то спрашиваем. Для того, чтобы убрать проблемы какие-то, да, карта вот выпадает развилки, нам стоит убрать сомнения. Убрать сомнения, потому что, скорее всего, у нас будет день выбора, день каких-то возможностей, и на этом будет сложно остановиться, ну, на которых сложно будет остановиться, из которых сложно будет выбрать. И это может как бы удачу у нас убрать, украсть, унести, да. То есть чем меньше мы раздумываем, пришло что-то хорошее, нужное, важное, сразу нужно хватать, да. Если же мы раздумываем, надо, не надо, стоит, не стоит, то это может уйти. Что будет в отношениях? Для тех, кто в поиске партнера, карта сад выпадает, а это значит, что нужно сегодня общаться с людьми, встречаться с какими-то друзьями, может быть, знакомиться с новыми людьми, идти в какие-то места отдыха, может быть, посидеть в кафе, уделить внимание, в общем, с какому-то отдыху, расслаблению и так далее, и общению с другими людьми. Тогда вот есть возможность знакомства. Давайте на Парижской Сивилле достанем. Вот, видите, встреча выпадает карта. То есть карта говорит о том, что вы можете вполне вот встретиться в каких-то общественных местах с человеком, который вам действительно подходит. Здесь может быть очень хороший, подходящий такой партнер на будущее. У вас будет взаимопонимание, у вас может быть дружба, да, и сегодня нужно проявлять тактичность и
может быть, даже выручить кого-то нужно будет, помочь кому-то, да, для того, чтобы познакомиться. Следующая карта для тех, кто уже в паре, это карта якорь. Это значит, что у вас все стабильно, хорошо, да, или отношения стабилизируются, если у вас были какие-то ссоры, споры. Но также, может быть, кто-то из партнеров будет проявлять упорство в каком-то вопросе, может быть, не идти на компромисс, стоять на своем, может быть, как-то отвоевывать свое мнение какое-то, да, вот может быть такая ситуация. Но, в принципе, карта якорь говорит о стабильности больше, да, ну, у кого как проиграется. Давайте посмотрим у Парижской Севиллы, что, какой ответ. Смотрите, здесь выбор и соперничество, да. Карта говорит о том, что вы можете соперничать со своим партнером. Вот мы говорим как раз о том, чье слово окажется последним, да. И, может быть, могут быть даже острые какие-то ситуации, и, может быть, даже вы можете повести себя как-то, ну, как-то хитрить, может быть, да, или партнер ваш может хитрить. То есть какая-то ситуация, когда мы хотим победить любой ценой, чтобы за нами осталось последнее слово любой ценой. Вот такая ситуация может быть. Для тех, кто в ссоре, карта письмо. Пишите сообщения, и это даст возможность вам помириться. Но не только это, конечно, желательно, чтобы в этом письме все прояснялось, да, то есть из-за чего вы поссорились. Нужно будет прояснить ситуацию, чтобы она в дальнейшем не повторялась. Но помириться здесь можно будет. Вот достала карту дополнительная, подарок, награда. То есть через подарок вы можете помириться, да. То есть написать, допустим, о том, что хотите помириться, и через подарок это примирение возможно. То есть, а может быть, вы помиритесь, и ваш партнер подарит вам в ближайшем будущем какой-то подарок, да, или просто как бы сделает так, как вы хотите, как вам нравится, как вы и хотели, чтобы ситуация разрешилась. Работа. Для тех, кто в поиске работы, выпадает карта Лилия. Замечательная карта, которая говорит о том, что вы можете сегодня найти работу, причем очень с хорошим статусом, либо поможет человек какой-то с хорошим статусом, да, как продвинуть вас, может быть, поможет, да, договориться с кем-то, помощь, в общем, какую-то оказать. Вот, и покровительство выпала карта из Парижской Севиллы. То есть вы можете, если вы уверены в себе, да, в своем профессионализме, вы можете обратиться к каким-то людям, которые вам могут помочь, и обязательно вам помогут. Но только нужно обращать внимание и обращаться к тому, кто как-то вам во вред не использует вот вашу просьбу, да, то есть чтобы вы не остались должны еще этому человеку. А для тех, у кого есть работа, выпадает карта тучи. Здесь могут быть какие-то сложные моменты, может быть какая-то неопределенность, может конфликт быть на работе, особенно среди тех, кто, ну, как бы на одном уровне находится. Это не конфликт между начальником и подчиненным, а именно в коллективе. Также карта говорит о том, что может быть какой-то обман, да, тоже либо в коллективе, либо обман от клиентов, или еще какого-то рода вот подстава, скажем так, да, нужно обращать внимание на это. И еще мы сами можем сегодня как-то быть расслабленными, допускать какие-то ошибки, может быть, будет нежелание какое-то работать по каким-то причинам, или, может быть, просто вот хочется отдыхать, да, а не работать. То есть такое настроение может быть. Дополнительную карту я достала, и здесь карта неприятности. То есть если мы будем все-таки ошибки допускать, то неприятности обязательно придут, да. Но если же как бы постараться, то очень быстро неприятности будут преодолены, причем будут помогать люди все вокруг. Для тех, кто своим делом занимается, карта Медведь выпадает. Это замечательная карта для бизнеса, для денег, для помощи от каких-то чиновников. Карта Гадалка выпадает в дополнение.
Ну, это значит, что можно обращать внимание на интуицию, на знаки, которые вам жизнь дает, да, то есть с кем, допустим, общаться, с кем нет, с кем заключать сделку, с кем нет, с кем подписывать договор, с кем нет, то есть обращаться внутрь себя, и будет подсказка, либо вокруг будет как бы жизнь вам подсказывать через какие-то знаки, через какую-то информацию, и вам это будет очень хорошо понятно. Для финансов выпадает карта мужчина для тех, кто на зарплате. То есть, если ваши деньги каким-то образом зависят от мужчин, то вы сегодня их получите. Это раз. Во-вторых, карта мужчина говорит о том, что эти деньги приходят только от активных действий, от ответственности, да, когда мы ее на себя берем. Или, может быть, мы тратим здесь деньги на мужчину или на, может быть, профессиональную какую-то деятельность, потому что мужчина очень часто и это тоже показывает. Да? Может быть, мы покупаем там офисную одежду или еще что-то такое. А для тех, кто своим делом зарабатывает, здесь у нас выпадает карта сердца. То есть вы будете, скорее всего, довольны тем, как деньги зарабатываются. Будет много эмоций по поводу дохода, может быть, выгодная сделка или еще что-то в этом роде, да, и будет как бы такое приподнятое настроение благодаря этому. Либо будете деньги тратить на тех людей, которых вы любите. Давайте достанем карту дополнительную. Карта обстоятельств, перемены к лучшему, да, то есть перемены к лучшему именно в вашей финансовой деятельности, в финансовой стороне вашего дела. Может быть, вам поможет какой-то человек заработать. Так, и карта здоровья. Карта здоровья сегодня выпадает крест. Давайте сразу дополнительную карту. Смотрите, заботы и болезни карта выпадает. То есть, смотрите, вот эта карта, особенно в сочетании, они вместе говорят о том, что можно заболеть из-за конфликтов с близкими людьми или с друзьями. Если можно избежать ссоры, конфликта вот именно с близкими людьми, то не будет болезни. Но вот ситуация будет очень острая и, скорее всего, как бы обязательно произойдет. Но как из нее выйти, да, это все зависит от вас. То есть самое главное сегодня не допускать конфликтов, любыми способами их избегать, либо решать их так, чтобы всех все устраивало, да, чтобы не заболеть, потому что можно вполне так испортить себе здоровье. Не зря говорят, что все у нас болезни от нервов, да. И итоговая карта у нас ключ. То есть все, что нам нужно, все, что нам необходимо, сегодня будет приходить в руки. Любые абсолютно сложности будет возможность разрешить. Либо с помощью людей, либо с помощью обстоятельств, которые будут приходить, вот, либо с помощью дороги, да, вот, может быть, нужно будет срочно куда-то поехать для того, чтобы возможностью воспользоваться, или что-то начать важное. В общем, карта говорит о том, что что-то значимое сегодня в течение дня будет с финансами решение какого-то вопроса, будут поездки, если вы, допустим, планировали, они состоятся. И все, что вы планировали на сегодняшний день как значимое, это тоже будет все решено. Плюс еще дополнительно может быть какое-то событие очень большое и значимое, которое вот вы не предполагали, да, то есть это что-то неожиданное еще может быть в течение дня. Друзья, желаю всем отличного дня, желаю, чтобы всем везло, решались все вопросы. Всего вам доброго, до новых встреч.